2 дня интенсива школы международного информационного канала «Арти» завершили встречи с главредом канала Маргаритой Симонян. Она с радостью ответила на все, даже провокационные вопросы аудитории. Например, о том, кто главный российский пропагандист. Она скромно поставила себя на 2-е место, отдав лавры коллеге Владимиру Соловьеву. Звание первого пропагандиста Российской Федерации еще надо заслужить. Я не вижу в этом ничего обидного, я защищаю свою родину, тем более, что сейчас идет война. И родину действительно нужно защищать. Я это воспринимаю так. По словам Маргариты Симонян, самое главное в работе журналиста в России сегодня – это любить и защищать родину. А объективность и беспристрастность в профессии журналиста – это миф. Забудьте вот эти все BBC-шные мантры, которые вас учили, сами их не соблюдая. Знаете, когда я поехала на экскурсию в BBC, плакат первый, который я увидела в 2005 году, там было написано: «Никогда не позволяй правде стоять на пути у красивой истории». А нас учили, что вот, надо быть объективным, надо, беспристрастным и все прочее. Чушь, это все собачье. Но не только такими премудростями профессии делились сотрудники «Арти» в эти 2 дня. Телевизионщикам запали в душу слова Маргариты Симонян о том, что у телевидения нет будущего. Репортеры задумались и пошли слушать советы, как развиваться в соцсетях. Телевидение, как бы тяжело не было об этом говорить, это вчерашний день, к сожалению. Но и тем не менее мы будем бороться за наших телезрителей. И эти лекции очень полезны. И мы будем делать все, чтобы удерживать наших телезрителей. И другой вопрос, как развиваться в соцсетях, когда раскрученные платформы планомерно закрываются. По словам специалиста «Арти», идти в мессенджер Макс, пока, как он сказал, полянка пустая и нет в ней жизни. Так что рано или поздно там будет жизнь, там будет аудитория, там будут классные авторы, там будут классные каналы. Пока полянка пустая, идите прям 100%. Собрались на интенсив в основном журналисты, блогеры, студенты, писатели. Но так как подать заявку на участие мог любой желающий, встретили среди слушателей и представители других профессий, например, стоматологи и психологи. Я профессиональный психолог, работаю онлайн, непосредственно в Сухуми и в Сочи. И, соответственно, мне очень интересно продвижение, вообще современной реалии и так далее. Работа с искусственным интеллектом, юридическая сторона дела – это очень увлекательно. Специалисты просто такая энергетика, реализация, чего стоил вчерашний день только. можно найти человека, взять у него интервью через мессенджеры, можно созвониться по видеосвязи, как угодно. Сейчас очень много контента дают подписчики, которые присылают новости. Поэтому с развитием информационных технологий очень легко достаточно делать контент. Уникальный проект сейчас в России, единственное, это о плюс-сайз моде. Вот мы пишем вообще о бодипозитиве, о каких-то нюансах именно моды для больших размеров, для женщин в пышном теле. И тоже приходится работать отсюда. Для блогеров и микроблогеров самым интересным оказались секреты создания цепляющего контента и способы привлечения аудитории. Просто интересует, как вообще разместиться, так скажем, как привлечь аудиторию, и чтобы это было не искусственно, а как вчера сказал в документальном фильме, чтобы это как естественно было, как в жизни. И тогда, я думаю, будет и результат. Очень много полезной информации. По словам Вартана Мумджана, известного своей страницей под названием «Наш Сухум», на интенсиве помимо важной информации он получил и полезные контакты. Вартан познакомился с новыми людьми и абхазскими блогерами, о которых раньше не слышал. Меня удивило, что с разных были все отраслей. Это и представители каких-то церковных направлений, и какие-то семейные блоги, мамские, общегородские паблики какие-то закрытые. То есть эти 2 дня всех вместе собрали как будто в одно место, и они между собой познакомились. Я не успел, может быть, со всеми познакомиться, но приятно был удивлен, что все знали меня. Анна Храбцова, студентка Нижегородского вуза, уверена, что подобные интенсивы полезны в первую очередь возможностью завести полезные знакомства. Такие мероприятия проводятся достаточно часто. Я активно участвую в этих мероприятиях. Нас посылают от университета, выделяют квоты. Я ездила на похожее мероприятие в Казань. И на самом деле все эти советы, все эти лайфхаки достаточно универсальные. Ничего, к сожалению, нового в том, как держать телефон, придумать невозможно. Так что, в принципе, это классное мероприятие именно, чтобы познакомиться друг с другом больше и обменяться интересными контактами. Анна – одна из новых граждан Абхазии. Ее родители переехали в Сухум из Нижнего Новгорода, когда она была еще совсем ребенком. Анна закончила Сухумскую школу, но будущее с Абхазией пока не связывает. Я приезжаю сюда каждые полгода на все свои каникулы и на любую возможность. Я уже работаю, к сожалению, у меня нет часто возможности просто приехать и пожить, но мне
мне очень нравится здесь проводить время, и я думаю, что с Абхазией меня в будущем много чего еще будет связывать, какие-то проекты здесь буду, возможно, делать когда-то. Еще одна участница интенсива, Галина Иванова, живет в Абхазии 13 лет. Она пишет вторую книгу, а также ведет несколько страниц в разных социальных сетях, где рассказывает о путешествиях и дает советы тем, кто собрался в Абхазию. Ну, когда хотят приехать в Абхазию, спрашивают, где подешевле отдохнуть, куда поехать. Обычные вопросы обычных туристов. Вот, как бы всем советую, потому что я уже хорошо знаю Абхазию, поэтому я могу посоветовать. Галина узнала об интенсиве из Телеграма и сразу записалась, так как решила, что новая информация поможет ей качественнее вести свой блог. Самыми интересными и полезными для нее оказались советы видеооператора. Вот мне понравилась вот эта клетка, которую мы сегодня прямо изучали, и как это она все работает. То есть у меня таких систем нету, чисто с телефончика. Вот, может быть, возможно, как бы приобрету и тоже буду вот этим пользоваться. Да, техническая часть. Потому что я со своим айфончиком, так сказать, вот, а тут уже прогресс. Каждый из участников интенсива «Арти» помимо новых знаний и дельных советов от профессионалов получил сертификат, а также пару-тройку новых контактов в телефонной книге. Марьяна Котова, Владимир Капуза, Абаза ТВ.